Как отличить вирусный кашель от аллергического? Вирусный кашель проявляется вместе с температурой, слабостью, усиливается в первые дни болезни, проходит за 7-10 дней. Аллергический кашель возникает при контакте с аллергеном, утром или ночью. Нет температуры, общее состояние нормальное, держится неделями, пока есть контакт с аллергеном. Если кашель затягивается, важно понять его причину, чтобы лечение действительно помогло.